столкнулся с такой проблемой, как стук в задней подвеске. И что в итоге получилось? Оборвало по шву крепление амортизатора, заводскую сварку. Сейчас покажу. Одной рукой неудобно. Вот здесь по шву оборвало. Сейчас буду варить. Вот так вот заварил. По кругу обварить не получилось, там не подлезешь. Я думаю, будет все нормально. Вот еще трещина была. Ну, думаю, походит еще.